смех. И выпал смех из ничего. Упал с небес, как луч летучий, пошел феерии созвучий творить из будни волшебство. Он сыпался со всех сторон, чтоб солнце щекотало крыши, чтоб снегирям леталось выше, и длился колокольный звон. Он крошки склевывал с руки, чтоб две соседские печушки у примороженной речушки лепили из него смешки. Чтоб мальчик Кай надел коньки, а Герда навострила лыжи на север, чтоб родней и ближе сплетались дальних две руки. Смех жил и таял на губах, кружил, дробился на смешинки, во льдах выращивал кувшинки, почему-то морем пах. Он длился, ширился, белел, согрев ладонями проталин на перекрестках смежных далей всех разлученных на земле.